Грудной ребенок поперхивается и кашляет при кормлении. Сейчас объясню, что делать, а вы сохраняйте это видео и передавайте тем, у кого есть маленькие дети. Анатомофизиологические особенности у новорожденных таковы, что они могут одновременно дышать и глотать. Но ввиду нарушения иннервации, как последствия родовой травмы, изменяется мышечный тонус. При дополнительной нагрузке, а грудное вскармливание – это большая нагрузка, ребенок начинает уставать, возможен тремор подбородка. Молоко попадает в трахею, начинается рефлекторный кашель. Ребенок плачет, мама пугается, поднимает его вертикально, чтобы успокоить, но увеличивает нагрузку на шейный отдел, и ребенок видит испуг в глазах мамы, его состояние только ухудшается. Как помочь ребенку? Первое. Поверните его на живот лицом вниз, снизив напряжение. Второе. Положите руку на грудную клетку и уравновесьте дыхание. Ребенок перестает кашлять, успокаивается, и можно продолжать кормление.